할렐루야. 스라스위체 다라기 베르시에. 오늘도 주일 예배 하나님께 드릴 수 있도록 해주셔서 먼저 감사드립니다. Прежде всего, хотел бы поблагодарить Бога за то, что позволил каждому из нас прийти на это место и вознести Богу служение. 네, 오늘 이 시간 하나님께서 영으로 함께 하시고 천사들도 함께 할 줄 믿습니다. Я верю, что на этом месте сегодня пребывает Бог и также Его ангелы. 그리고 우리의 찬양과 또 기도를 기쁘게 받으실 줄 믿습니다. Верю, что Бог с радостью принял наше восхваление и наши молитвы. 그리고 이 시간 또 서로 다른 나라에 또 다른 시간에 이렇게 우리가 온라인으로 모여 있지만 우리의 마음은 함께 모여 있는 줄 믿습니다. Несмотря на то, что каждый из нас находится в разных странах, у нас разное время, но я верю, что все мы сегодня единым сердцем пребываем вместе и приносим Богу служение. 우리 성도들과 서로 인사하겠습니다. 은혜 많이 받으세요 하고 인사하겠습니다. И давайте поприветствуем друг друга и скажем: получите много благодати. 네, 오늘도 하나님 말씀 통해서 이제 하나님을 만나고 하나님의 뜻을 깨닫는 시간 갖겠습니다. И сегодня через Божье Слово мы с вами уразумеем Божью волю, и у нас будет такое время, когда мы встретимся с нашим Богом. 오늘은 요한복음 이제 5장 30절부터 47절까지입니다. Сегодня мы с вами рассмотрим слово Евангелия от Иоанна, 5 глава, с 30 по 47 стихи. 네, 주제는 이제 예수님에 대한 증거들인데 이 증거들 자체가 굉장히 이제 그들에겐 충격적인 그런 내용이었습니다. Сегодня мы с вами рассмотрим свидетельства об Иисусе. И в то время для иудеев эти свидетельства были очень шокирующие. 네. 이 말씀은 약 2000년 전에 바로 예수님 계실 당시에 있었던 사건이죠. Те события, которые мы сегодня разберем, они происходили 2000 лет назад, когда на эту землю пришел Иисус. 먼저는 우리가 성경을 볼 때 그 성경이 언제 또 어디에서 또 누구에게 있었던 그런 말씀인가를 먼저 봐야 됩니다. И прежде чем рассматривать Божье Слово, всегда мы должны с вами задумываться, когда было записано это Слово, где и кому это Слово относится. 그리고 이제 이 말씀이 지금 이 시대와는 어떤 상관이 있는지, 나와는 어떤 상관이 있는지를 깨닫는 것이 중요하겠죠. И самое важное – это уразуметь, как это Слово относится к нам, живущим в это время. 그런 것 어떤 과정이 없이 성경을 볼 때 어떤 과정이 있는데 그 과정이 없이 그냥 성경 보고 내 마음에 드는 것만 이렇게 나에게 적용한다면 잘못된 이제 것이 되는 것입니다. И в Библии есть определенный процесс, который мы должны рассматривать. Но если я просто буду читать только то местописание, которое мне нравится, которое мне по сердцу, то это не будет правильным перед Богом. 네. 자, 이제 30절부터 이제 하나하나 보면서 또 이제 뜻을 이제 깨닫는 시간 갖겠습니다. Давайте с вами будем рассматривать стих за стихом с 30 стиха и будем уразумевать Божью волю. 네, 자, 예수님이 하신 말씀입니다. 30절은 나는 아무것도 스스로 할 수 없다 그러시네요. Что же говорит Иисус? В 30 стихе мы видим, что Он признается, что ничего не может творить, да, сам от себя. 듣는 대로 심판을 하시는데 누가 들려주시느냐? 바로 보내신 분, 하나님이시죠. 그러니까 하나님이 들려주는 대로 또 보는 대로 그대로 하신다는 거죠. И сказано, что как слышу, так и сужу, и суд мой праведен. То есть от кого слышит Иисус? Он слышит от Бога. И как Бог ему говорит, так Иисус и судит. 우리 지난주에 우리가 말씀을 통해서 보니까 예수님이 하신 일은 두 가지였죠. На прошлой неделе мы с вами рассмотрели, какое дело исполнял Иисус. Это было два дела, не так ли?
그러니까 많은 일 중에서도 그 두 가지는 이제 큰 일이 큰 일 두 가지가 있는데 바로 살리는 일하고 또 심판하는 일이었죠. Конечно, Иисус очень много чего совершал в то время, но мы рассмотрели с вами два больших дела. Что делал Иисус? Он спасал, и он также осуждал. 살린다는 것은 곧 뭐예요? 천국에서 영원히 사는 것, 영생 이것을 주는 것이죠. Что значит, что Иисус спасал людей? Он приводил их в Царство Небесное для того, чтобы вручить им вечную жизнь, не так ли? 그럼 심판이라는 것은 반대로 이제 뭐예요? 지옥에서 영원토록 벌 받는 것이죠. Но что значит судить? Означает направлять уже в сторону ада, и там уже человек будет вечно мучиться. 그러니까 결론적으로 예수님이 하신 일은 사람을 천국 보내는 거나 또는 지옥에 갈 수 있는 이 두 가지 어떤 일을 할 수 있었다는 겁니다. В итоге, если подытожить, чем занимался Иисус, он направлял людей в Царство Небесное и предупреждал их, чтобы они не вошли в ад. 근데 이 일은 예수님이 어떤 능력으로 한 것이 아니라 바로 예수님을 보내신 그 하나님이 주신 능력과 또 하나님이 어떤 주신 그 말씀대로 그렇게 했다는 것이죠. Но Иисус все это выполнял не по своим силам, все это он делал от пославшего его, то есть Бога, который даровал ему эти силы, и только по его слову, по Божьему слову, Иисус исполнял это дело. 자, 그렇다면 그 예수님의 말씀을 듣는 그 사람들의 입장에서 생각해 볼 때 과연 예수님이 하시는 일이 하나님이 시킨 일이라는 것을 확인할 수 있는 증거가 있어야지 그걸 믿을 수 있지 않겠습니까? Но, конечно, на тот момент для иудеев, для них должно было быть какое-то доказательство, что Иисус исполняет Божье дело, не так ли? Только тогда бы они и поверили Иисусу. 예수님은 말하겠죠. 나를 보내신 분은 하나님이시다. 그리고 내가 하는 일은 하나님이 시킨 일을 한다라고 말하지만 증거가 있어야 돼. 증거가. 그죠? Иисус, он говорит, что я посланный от Бога, и я выполняю то, что творит сам Бог. Но нужно же доказательство того, что действительно Иисус является посланным Богом, не так ли? 사람들이 묻겠죠. 증거가 뭐냐? 나도 그렇게 얘기할 수 있다. 증거 없이. 라는 거죠. И тогда народ может спросить, да, я тоже так могу сказать, что я посланный Богом Сын Его. Должно быть какое-то свидетельство, доказательство этого. 오늘 이제 말씀은 그 증거가 무엇인지를 예수님이 이제 말씀해 주시는 그런 내용이 되겠습니다. Но сегодня мы посмотрим, а что же это за доказательство, свидетельство было, о котором говорил как раз Иисус. 여러분 이해되십니까? Дорогие верующие, вы понимаете, да? 네. 31절, 32절 보니까 만일 내가 나를 스스로 증거하면 그 증거는 참되지 않다고 하죠. 그 맞는 말이죠. И также Иисус говорит, что если я свидетельствую сам о себе, то свидетельство мое не истина. Ну, действительно верные слова говорит Иисус. 32절 보니까 나를 위해서 증거해주는 이가 있다는 거예요. 그 증거해주는 그 증거가 진짜다, 참이다라는 겁니다. И в 32 стихе Иисус говорит, что есть другой, свидетельствующий о мне, и он истинно свидетельствует о мне. 자, 그럼 뭐냐? 나를 증거해주는 자가 누구냐? 이제 이걸 알아야겠죠. Но нам, конечно, нужно узнать, кто этот свидетель, который говорит об Иисусе, не так ли? 자, 33절에 보니까 너희가 요한에게 사람을 보내매 요한이 진리에 대해서 증거했다. 이 요한은 이제 세례를 주었던 그 요한을 말하죠. В 33 стихе сказано, что вы посылали к Иоанну, и он засвидетельствовал об истине. О каком Иоанне идет речь? О Иоанне Крестителе. 그런데 이제 34절에 예수님 하신 말씀이 나는 어떤 사람이 나를 증거하는 그 증거를 내가 취하지 않는다는 거죠. И в 34 стихе Иисус говорит, что я не от человека принимаю свидетельство, да, то есть Иисус не полагается на человеческое свидетельство, и это мы можем увидеть в этих стихах. 그러니까 이 말은 예수님 말씀은 예수님을 증거해 주는 것은 사람이 아니라는 겁니다. 그죠?
То есть что это значит? Что тот, кто свидетельствует об Иисусе, он не говорит слова человеческие. 자, 그러나 물론 세례 요한은 예수님에 대해서 증거를 했죠. 증거를 한 사람입니다. Иоанн Креститель являлся тем человеком, который свидетельствовал об Иисусе. 예수님도 그것을 알았죠. 그게 세례 요한의 사명이었기 때문에 그 사명을 알고 있었습니다. Иисус знал об этом, потому что именно в этом и заключалась миссия Иоанна Крестителя — свидетельствовать об Иисусе. 자, 35절을 읽어봅니다. 35절. Прочитаем 35 стих. Иоанна 5 глава, 35 стих. «Он был светильник горящий и светящий, а вы хотели малое время порадоваться при свете его. Аминь». 아멘. 자, 요한을 두고 예수님이 뭐라 하느냐? 등불과 같은 존재였다라는 겁니다. Иисус говорит о том, что Иоанн Креститель был подобен светильнику, горящему и светящему. 여러분, 등불은 이제 어떨 때 사용합니까? 어두운 것을 이렇게 딱 비출 때 등불이 필요하죠. Дорогие верующие, когда мы обычно используем светильник? Обычно, когда темно, когда нет света, мы включаем светильник, не так ли? 요즘 여러분 핸드폰에도 보면 여기 이제 후레쉬가 이렇게 있잖아요. 불을 딱 켜요, 이렇게, 그죠? На телефоне тоже есть такая функция, можно включить фонарик, и тогда можно увидеть свет. 이게 등불을 딱 비추면 이제 그곳에 이렇게 밝게 비춰지겠죠, 그 부분이. И если поближе подставить этот фонарик к какому-то месту, то тогда его очень хорошо будет видно, это место. 근데 그 등불은 그 비추는 그곳만 이렇게 밝게 보이잖아요. 전체가 다 보이는 건 아니죠. Но и светильник, он же не освещает полностью все пространство, он освещает только лишь то, что находится в его окружении. 제 얼굴을 비추면 어우, 눈부셔요, 그죠? Если посветить на мое лицо, то у меня аж глаза начинают болеть. 그러니까 사람들이 이제 일시적으로 그 요한의 그 증거를 듣고 잠깐 동안은 사람들이 기뻐했다는 겁니다. 즐거워하고. И люди, они радовались во время малого такого времени, короткого времени, когда Иоанн Креститель свидетельствовал об Иисусе. 네. 자, 그런데 예수님이 뭐라 하시느냐? 이제 36절. 이제부터 중요합니다. 잘 보셔야 됩니다. Но давайте внимательно посмотрим, что же говорил Иисус. Прочитаем с вами 36 стих. 자, 우리 36절 읽어볼게요. Прочитаем 36 стих. 36 стих. «Я же имею свидетельство больше Иоаннова, ибо дела, которые Отец дал мне совершить, самые дела сии, мною творимые, свидетельствуют о мне, что Отец послал меня. Аминь». 아멘. 자, 나는 요한의 그 증거보다, 그러니까 요한이 나를 증거하는 것보다 더 큰 증거가 있다는 겁니다. Иисус говорит о том, что у него есть свидетельство больше, нежели чем свидетельство Иоанна. 그게 뭐냐? 바로 내가 하는 역사, 그러니까 예수님이 하는 그 역사, 일이라는 거죠. О чем говорил Иисус? О той работе, которую он должен исполнить. 근데 이 일은 우리가 처음에 아까 봤듯이 내 스스로 하는 것이 아니라 그 나를 보낸 자, 하나님이 시키는 일이었죠. Но мы вначале посмотрели, что то дело, которое нужно исполнить Иисусу, это не то дело, которое он совершает сам, но творит его по тому образу, по которому показывает ему пославший его, то есть Бог. 아니, 예수님이 하는 그 역사가 왜 증거가 된다는 말인가? 우린 생각해 봐야 되겠죠. Но и мы должны задуматься, почему это то дело, которое исполнял Иисус, являлось свидетельством. 자, 예수님이 하신 일이 그냥 자기 개인적인 어떤 생각으로, 개인적인 어떤 계획을 가지고 하는 일이라면 그건 증거가 될 수가 없어요. Смотрите, если эти дела, которые совершал Иисус, они были заранее спланированы им самим, то это не являлось бы свидетельством, доказательством о нем, правильно? 근데 그 하는 일은 누군가가 나에게 시킨 일이라면, 그 일을 시켰다면 그 시키신 분이 나를 증거해 주는 분이 되는 것이죠. Но если кто-то мне даст какую-то работу, какое-то дело, и я буду исполнять, то тогда тот, кто и мне дал это дело, он будет свидетельствовать обо мне, не так ли? 여러분도 뭔가 어디 이제 갔는데 일을 하러 갔어요. 근데 이거 누가 나를 보냈다.
그리고 이거 뭐 가져오라고 시켰다라고 말하면 그 사람들이 물을 거 아니에요. 누구냐 그 사람이 뭔가 확인하고 싶겠죠. Ну, смотрите, вы тоже, дорогие верующие, допустим, отправились куда-то в какое-то место, вам сказали пойти и забрать что-то, какую-то вещь, и вы приходите и говорите, что вам нужно что-то сделать, и тогда у вас спросят, а кто же вас отправил сделать это? То есть люди захотят убедиться в том, что действительно вас кто-то послал, не так ли? 그러면 이제 그 사람들이 보고 그 사람을 보고 보고 믿는 게 아니라 그 사람의 이 일을 시킨 사람이 이제 진짜 누군지 확인이 되면 이제 믿는 거죠. 이 사람을 믿어줄 수 있는 거죠. И тогда люди, они не будут просто верить в дела этого человека, но смотреть, что это за дела, и убеждаться в том, что действительно он делает не свое какое-то дело, а то дело, которое ему кто-то повелел сделать. 그러니까 예수님 말씀은 이거죠. 결국 나를 증거해 주는 분은 바로 하나님이라는 거죠. 하나님이 나를 증거해 주는데 어떻게 증거해 주느냐? 나를 통해 사시는 그 일을 보여줌으로써 증거해 주신다는 겁니다. В результате, кто свидетельствует об Иисусе, свидетельствует о нем сам Бог. И как это происходит? Через те дела, которые совершает Иисус. 아니 그냥 하나님이 직접 나타나서 이렇게 말씀을 하시면 되는데 왜 꼭 이런 방식으로 증거할까 또 생각이 들어요. Тогда можем задуматься, почему именно таким образом нужно было свидетельствовать, да, о Боге. Бог уже мог сам появиться и творить свое дело, не так ли? 여러분 하나님이 쫙 나타나서 나는 복하다. 바로 여기는 내 아들 예수다. 믿어라. 이렇게 얘기하면 되잖아요. Но смотрите, дорогие верующие, хорошо было бы, если Бог нас вот так вот предстал пред нами и сказал, что я Бог, и указал на Иисуса и сказал, что а это мой Сын Божий, верьте мне и Ему. 그건 우리 사람의 생각인데 우리 생각대로 그렇게 될 수 있다 없다 지금은? Но это же наши мысли, правильно? И возможно ли все так исполнить, как вот мы думаем? 지금은 그게 불가능하죠. Такого же не может произойти, правильно? почему? 하나님이 뭐 부끄러워서 그러신가요? Бог стесняется, поэтому не показывает себя. 그게 아니라 하나님이 우리 사람들을 살리기 위해서 나타나실 수가 없는 거죠, 지금은. Бог для того, чтобы спасти людей, сейчас Он не может предстать пред нами, правильно? 지금 하나님이 나타난다면 그리고 그 음성을 들려준다면 살아있을 사람이 아무도 없을 것입니다. Если Бог появится перед нами и более того скажет что-то, мы услышим глаз Его, то не останется людей, ни одного человека в живых. 아니 왜 그럴까? 근데 이런 거는 제가 오늘 다시 설명할 수가 없고 이미 제가 예전에 특강도 하고 또 예배 설교도 했어요. 그래서 유튜브에 다 올라가 있으니까 여러분이 한번 나중에 찾아보시기 바랍니다. И кто-то спросит, почему так происходит. Я сегодня, конечно, не могу об этом опять рассказывать, но вы можете зайти на наш канал в YouTube и посмотреть предыдущие проповеди и лекции, и там как раз об этом я рассказываю. 아니면 여러분 예배 소개해 주신 분께라도 물어봐서 나 그 영상 나 어떤 건지 좀 보내줘라. 나도 좀 보고 싶다. 왜 찾기 힘들면 그렇게라도 하시기 바랍니다. И если кому-то очень тяжело искать видео на нашем канале, вы можете обратиться за помощью к тому человеку, который пригласил вас на служение. Вы попросите у него видео, и вам отправят его. 여러분 세상 사람이라면 뭐 이 성경도 관심도 없고 하나님 관심도 없을 거예요. 그러나 우리는 신앙인이니까 관심을 가져야겠죠. И люди в миру, конечно, им нет дела до Библии, до Бога, они не верят в это. Но мы с вами, являясь верующими людьми, должны всегда интересоваться Богом и Божьим Словом, не так ли? 여러분 세상에서도 나를 관심 가져주고 막 나에 대해서 알고 싶어 하면 그 사람이 좋잖아요. 좋아지잖아요. И обычно даже в миру, если есть рядом с нами люди, которые постоянно проявляют к нам внимание, интерес, нам же очень нравятся такие люди, правильно? 하나님도 마찬가지입니다. 하나님도 하나님을 알고 싶어 하고 또 찾고 하는 그런 사람들을 하나님 기뻐하시겠죠.
Также и Бог, Он радуется тем людям, которые всегда стремятся найти Бога и встретиться с Ним. 자, 그런데 이제 37절부터 보니까 이 사람들이 믿지 않는다는 겁니다. 이 증거를 보여줘도 믿지 않는다는 겁니다. Но далее, что мы видим с 37 стиха, даже несмотря на то, что говорит Иисус, люди не верят в Его свидетельство. 자, 37절에서 38절 읽어봅니다. Давайте прочитаем с 37 по 38 стихи. С 37 по 38 стихи. «И пославший меня Отец сам засвидетельствовал о мне, а вы ни гласа его никогда не слышали, ни лица его не видели, и не имеете слова его, пребывающего в вас, потому что вы не веруете тому, которого он послал». Аминь. 아멘. 보세요. 하나님이 직접 예수님을 증거했다고 하시죠. Иисус же явно говорит, что Отец его Бог, Он засвидетельствовал об Иисусе. 근데 직접 말씀을 들려줄 수도 없고 형상을 볼 수도 없었잖아요. 여기 못 봤다고 하죠. И сказано, что «но вы ни гласа его никогда не слышали, и ни лица его никогда не видели». 대신에 어떻게 하느냐? 예수님을 보내셔서 예수님을 보게 하신 거죠. 예수님의 모습을 봄으로써 하나님을 보게 한 것이죠. Но Бог, отправив своего Сына Иисуса, через Иисуса позволил увидеть себя. 그리고 예수님이 하시는 그 역사, 그 일을 통해서 아, 저게 하나님이 하시는 일이구나, 하나님 통해서 하는 일이구나 라는 걸 그들이 믿게 만드신 거예요. И также позволил им поверить в то, что совершал Иисус, исполнял Иисус. Все это было на самом деле от Бога. 그런데 왜 이들은 믿지 않는다고 하느냐? 가장 결정적인 이유는 그들에게 이 말씀이 없어서 그렇다는 거예요. 말씀이. Но почему же в итоге люди не поверили в то, что говорил Иисус? В результате у них просто не было слова, они не знали его. 여러분, 예수님이 오신 것도 이 말씀대로 이루어진 일이었고, 예수님이 하시는 모든 일들도 이 말씀대로 이루어지는 일이었거든요. Смотрите, Иисус, Он пришел по Слову, и все, что Он не творил, все, что Он не делал, все это тоже было по Слову. 39절 읽어봅니다. Давайте прочитаем 39 стих. 39 стих. «Исследуйте Писания, ибо вы думаете через них иметь жизнь вечную, а они свидетельствуют о мне». Аминь. 아멘. 너희가 성경을 이렇게 날마다 봤다는 거예요. 그들은 영생을 얻기 위해서. Здесь мы видим, что люди в то время каждый день читали Слово для того, чтобы обрести вечную жизнь. 근데 이 성경은 누구에 대해서 증거하느냐? 바로 예수님을 증거하고 있었다는 거예요, 성경이. Но о ком свидетельствует Писание, о ком свидетельствует Библия? Она свидетельствует об Иисусе. 제가 전에 말씀드렸죠. 여러분, 이 손가락이 있는데 손가락은 중요한 게 아니라 그 손가락이 가리키는 것이 중요하다고 했죠. И до этого я вам тоже рассказывал о том, что важен не сам палец, да, а то место, куда направляет этот палец. 여러분, 이 성경은 마치 그 예수님을 가르쳐 주는 하나의 손가락이죠. 이렇게 예수님이다. 이렇게. Поэтому можно сказать, что Библия – это как раз тот палец, который указывает на Иисуса. 그럼 사람들이 성경만 볼 것이 아니라 이 성경에서 이 말하는 이 구원자가 누굴까? 이걸 찾으려고 노력해야 되는 거죠. И тогда люди, они не должны просто смотреть, читать Библию, они должны также думать и размышлять над тем, о ком здесь идет речь и кто этот, да, реальный образ, о котором говорит Библия. 그런데 그 당시에 사람들은 성경은 보았지만 그 성경대로 오신 분이 예수님이라는 것을 이렇게 연결하지 못했어요. 성경하고 예수님하고 연결을 못한 거예요. 연결을. Но в то время люди, они, читая Слово, не смогли соединить это Слово с Иисусом. То есть они не увидели Иисуса в этом Слове. 자, 40절을 보니까 그러나 너희가 영생 얻기 위해서 내게 오기를 원하지 않는다. 그러니까 예수님에게 오지 않는다는 거죠.
И в 40 стихе сказано, что вы не хотите прийти ко мне, чтобы обрести вечную жизнь. Кому не хотят прийти? К Иисусу. 자, 그들이 왜 그랬을까? 왜 그들의 모습을 왜 그랬을까? 그 이유는 예수님이 잘 알고 있었어요. Но почему они так поступили? Почему они себя так вели? Иисус прекрасно об этом знал. 자, 41절부터 어디까지 보냐면 41절부터 43절까지 읽어봅니다. Давайте прочитаем с 41 по 43 стихи. 41 по 43 стихи. «Не принимаю славы от человеков, но знаю вас, вы не имеете в себе любви к Богу. Я пришел во имя Отца моего, и не принимаете меня, а если иной придет во имя свое, его примите. Аминь». 아멘. 네, 44절까지 읽어보세요. Прочитаем также 44 стих. Как вы можете веровать, когда друг от друга принимаете славу, а славы, которая от единородного Бога, не ищете? Аминь. 아멘. 자, 예수님 뭐라 하느냐? 너희들을 가만히 보니까 진짜 하나님을 사랑하는 마음이 없구나. 이렇게 얘기하는 거예요. Что говорит Иисус, указывая на людей того времени? Он говорит, что в вас нет любви к Богу. 그 예수님은 나는 하나님의 이름으로 왔다. 하나님이 보내서 왔다. 이렇게 해도 믿지를 않는 거예요. Иисус им говорит, что я пришел во имя Отца моего, но они не принимают его. 왜? 하나님을 사랑하지 않고 하나님을 관심이 없으니까 하나님이 보냈다고 해도 그래서 어쩌라고 이런 거죠. 응? А почему? Потому что у них нет любви к Богу, и им нет дела до Бога, поэтому даже если кто-то и говорит, что он послан от Бога, им все равно, им нет интереса в этом. 근데 여기 보세요. 사람이 만약에 사람의 이름으로 탁 나타나면 그 사람은 믿는다는 거죠. И говорит, что если появится человек, да, то вы скорее в него будете верить, чем в меня. 이 말은 뭐냐? 그들은 겉으로는 입으로는 하나님 믿습니다. 신앙인이라 하지만 사실은 뭐예요? 사람을 더 좋아하고 사람을 더 의지하는 자들이라는 겁니다. То есть, что это значит? Что внешне они делали вид, что они верят в Бога, что они любят Его, но на самом деле более любили людей. 그러니까 어떤 사람, 세상에 뭔가 돈 있고 뭔가 권력 있는 이런 사람이 딱 오면 이렇게 막 뭐예요? 이렇게 믿고 의지한다는 거죠. 잘 보이려고 하고. Таких людей они любили, тех людей, у которых есть власть, есть сила, и когда они появлялись перед ними, то они сразу склоняли свои головы и подчинялись этим людям. 여러분이 뭐 회사를 가거나 이럴 때도 뭐예요? 그 회사에 높은 사람이 있으면 뭐예요? 그 사람의 말은 두려워하고 막 어떻게든 지키려고 하지 않습니까? И обычно, когда мы с вами устраиваемся в какую-то компанию, в офис и приходим, обычно всегда слушаем то, что говорит нам начальник, и нам даже порой бывает страшно от того, что он нам говорит, не так ли? 아니면 뭐 대통령이 나타났다라든지 뭐 국회에 어떤 높은 정치인이 나타나면 여러분들이 막 뭐예요? 막 이렇게 높여줄 거 아닙니까? И если перед вами внезапно появится президент вашей страны или же какой-то высокопоставленный чиновник, вы тоже сразу склоните голову пред ним и начнете восхвалять этого человека, не так ли? 근데 이 신앙 안에서도 신앙 세계 안에서도 뭐예요? 높은 사람들이 있잖아요. 뭐 목사님 뭐 이런 분들. 그러니까 여러분 나라 뭐 제사장이라고 하나요? 이런 사람들이 나타나면 막 높으신 분이라고 우리가 막 의지하지 않습니까? 믿고. Но и также и в миру верующих есть люди, которые занимают высокие посты. То есть тот же самый священник или пастор, верующие очень трепетно к ним относятся, уважительно, не так ли? 문제는 뭐냐면 그렇게 사람을 너무 의지하다 보니까 그 사람 위에 계시는 바로 하나님에 대해서는 이들이 보지를 못하는 거예요. 알지를 못하는 것입니다. Но в чем проблема, что настолько они надеются и уповают на людей, что они не видят самого Бога, который стоит выше этих людей. 그러니 예수님은 뭐예요? 하나님이 보내서 왔다. 그리고 나는 하나님의 일을 한다. 이렇게 말을 해도 그들은 그게 믿어지지가 않는 것입니다. Поэтому Иисус, говоря о том, что Бог послал Его, и Он исполняет Божье дело, люди, слыша эти слова, не верили в Него.
만약에 오히려 그렇게 안 하고 만약에 예수님이 나는 저기 그 당시 이제 로마니까 로마 황제가 나를 보냈다 하면서 뭔가 증거를 딱 보여주면 증거 서류 같은 걸 딱 보여주면 하고 막 믿었을 거예요. Наоборот, даже если в то время Иисус сказал, что он был послан от римского императора и показал им на бумагах доказательства, то они бы, наверное, поверили в Иисуса. 여러분 이해되세요? 네. Дорогие верующие, вам 네. понятно? 그러니까 예수님 뭐라 하냐? 너희들의 그 모습을 보고 고소할 사람이 있다는 거예요. 너희들 이제 고소할 거라는 겁니다. 어? И также Иисус, глядя на их образ, он говорит, что есть на вас обвинитель. 내가 고소하는 게 아니라 그러니까 예수님 내가 고소하는 게 아니라 모세가 너희들 이제 고소할 거다 이제 얘기하는 겁니다. И он говорит, что не думайте, что я буду осуждать вас пред Отцом, но есть на вас обвинитель, да, Моисей, на которого вы уповаете. 자, 45절에서 47절 읽어보죠. Прочитаем с 45 по 47 стихи. 45 по 47 стихи. «Не думайте, что я буду обвинять вас пред Отцом. Есть на вас обвинитель Моисей, на которого вы уповаете. Ибо если бы вы верили Моисею, то поверили бы и мне, потому что он писал о мне. Если же его писаниям не верите, как поверите моим словам? Аминь». 아멘. 자, 모세가 고소한다는데 왜 모세를 얘기했냐 보니까 그 당시에 사람들은 모세하면 아주 위대한 하나의 이제 지도자로 그들을 믿고 있었거든요. На тот момент, почему Иисус сказал о Моисее, потому что для иудеев это был очень такой пример лидера. Все очень иудеи уповали на Моисея. 그래서 그들은 어떤 사람을 기대했냐면 이 모세와 같은 사람이 다시 나타나기를 그들은 기다리고 있었어요. И в то время люди, народ иудейский, он ждал такого же лидера, как Моисей, и ждали и надеялись, что появится такой человек. почему? 왜 모세와 같은 사람을 기다리고 있었을까요? Почему они ждали человека, который был подобен Моисею? 자, 상황이 보니까 모세 때에도 보면 하나님의 백성들이 애굽이라는 그 어떤 큰 나라에 이렇게 하나에 사로잡혀서 종처럼 지내고 있었거든요. Если посмотреть на ту ситуацию, которая происходила во времена Моисея, на тот момент израильский народ был схвачен, то есть он был в плену, он находился в Египте. 그런데 이제 이 2000년 전 예수님이 오셨던 그 당시에도 로마라는 아주 큰 나라가 이스라엘을 지배하고 있었던 겁니다. Но и 2000 лет назад, когда пришел Иисус, в то время иудеи находились под властью Римской империи. 여러분 모세 때 모세가 하나님이 주신 그 능력으로 뭐예요? 애굽을 심판하고 이제 애굽 출애굽 했잖아요. 애굽에서 나왔죠. И во времена Моисея Бог дал способности и силы Моисею для того, чтобы он вызволил народ из Египта и таким образом осудил Египет, не так ли? 그러니까 이들도 지금 이 모세 같은 그런 위대한 자가 나타나서 우리를 이 로마로부터 자유롭게 해줄 수 있을 것이다. 이제 그런 걸 기대하고 있었던 거죠. Поэтому и люди во времена Иисуса, они также верили, что появится такой человек, который спасет их, выведет их из плена, поэтому ожидали именно такого человека. 이해되세요, 여러분? Понимаете? 우리가 성경을 잘 이해하려면 먼저는 그 시대가 어떠한지를 좀 알아야 되겠고 그때 이게 어떤 누구에게 하신 말씀들인지를 좀 알아야 우리가 좀 더 이해를 할 수가 있습니다. Поэтому, когда мы с вами смотрим в Слово, мы должны с вами четко понимать, что за время было, какие события в то время происходили, и также кому обращались, кому были обращены слова в Библии. 그러면서 하는 말씀이 너희가 모세를 믿었다면 예수님 나를 믿었을 것이다. 왜냐? 모세가 바로 나를 위해서 나에 대해서 기록을 해놨기 때문이다. 이렇게 얘기하는 겁니다. И тогда Иисус говорит, что если бы вы и правду верили в Моисея, то уверовали бы и в меня, ибо Моисей писал обо мне. 그 성경 글도 너희들이 믿지 않는데 어떻게 내 말을 믿을 수 있겠느냐라는 것이죠.
И тогда Иисус говорит, если вы не верите в то слово, которое вы видите в Библии, то как вы поверите в меня? 자, 그럼 여러분 정리를 해보면 예수님을 믿으려면 예수님을 믿기 전에 먼저 그 성경, 글부터 우리가 믿어야겠죠? Если упорядочить, прежде чем верить в Иисуса, нужно было поверить в слово Библии, не так ли? 자, 모세라고 했으니까 모세의 글이라 했으니까 모세의 글을 먼저 우리가 믿어야 됩니다. И если сказано, что слово нужно было поверить в Моисея, то значит нужно было в первую очередь уразуметь то слово, которое написал Моисей. 그럼 먼저는 믿기 전에 먼저 모세의 글 어떤 건지부터 알아야지 믿을 수 있을 거 아닙니까? Ну, значит, еще мы должны с вами узнать, а что это за слово было, которое записал Моисей. 자, 그럼 예수님이 하는 말씀 중에 이 모세가 쓴 게 되게 많은데 5권이나 있는데 그게 어떤 것인가 하는 것이죠. Но Моисей же написал очень много книг, целое пятикнижие. Нам нужно знать, о каком слове именно говорил Иисус. 여러분, 이 모세가 쓴 거리 창세기, 출애굽기, 레위기, 민수기, 신명기 5권이죠. И мы с вами знаем о том, что Моисей записал 5 книг: Бытие, Исход, Левитам, Числам и Второзаконие. 근데 여러분이 아무리 여기 읽어봐도 거기 예수님이 올 거다 이런 말은 하나도 없어요. Но если мы с вами прочитаем Пятикнижие Моисея, мы с вами не увидим слов, где сказано, что придет Иисус. 도대체 어떻게 예수님을 증거했단 말인가? 이게 참 고민이네, 그죠? 그죠? Тогда мы можем с вами задуматься, а каким же образом Моисей свидетельствовал об Иисусе. 그런데 이제 이걸 우리가 성경을 알고 보면 이제 이것을 뭔가 깨닫게 되면 창세기 1장부터 벌써 예수님에 대한 증거가 있다는 것을 우리는 알 수 있어요. Но если мы с вами хорошо уразумеем слово Библии, открыв Бытие 1 главу, мы с вами увидим Иисуса. 오이, 시리어스나 파스타나 어디요? И тогда вы спросите, ой, серьезно, а где же об этом написано? 자, 그런 자세한 거는 여러분 이제 지금 제가 가르쳐 드릴 수는 없고 나중에 꼭 여러분이 이제 배워야 됩니다. 자세하게. Ну, конечно, сейчас я не могу вам о всем рассказать, но в будущем вы будете об этом изучать, проходить это содержание. 여기 핸드폰 불러 아무리 핸드폰 이게 막 성경을 비춰봐도 이게 해석되는 게 아니에요. 이게 본다고 해서. Но не думайте, что если вы включите вот так вот фонарик на телефоне и осветите его словом, то вам все будет понятно и ясно. 아니면 막 하나님 이 성경을 깨닫게 해주십시오. 주여 고스바다 이렇게 한다고 해서 되는 게 아니에요. 이게. И даже если вы будете громко молиться Богу о том, чтобы Он дал вам уразуметь слово и говорить: «Господи, Господи, помоги мне», все равно вы не уразумеете это слово. 고스바디 이렇게 해달라고 되는 게 아니에요. 이게. Если вы так будете говорить, это не говорит о том, что вы получите уразумение от Бога. 가르쳐주는 사람이 있어야 돼. 나에게 이걸 설명해줄 사람이 있어야 되는 거거든요. Должен быть тот человек, который объяснит мне слово Библии и расскажет мне все, о чем здесь говорится. 그래서 이제 여러분 이제 요한복음이나 이제 마태복음 이런 거 나중에 보면 예수님이 이제 제자들한테는 이것을 설명해주는 그런 내용들이 사건들이 나옵니다. Поэтому, если мы с вами рассмотрим Евангелие от Иоанна и Евангелие от Матфея, мы можем увидеть, как Иисус обучал учеников. 자, 그 중에서도 오늘 아까 이제 모세 얘기했잖아요. 모세가 나에 대해서 기록을 했다 했으니까 그 모세가 쓴 것 중에 우리가 하나만 한번 보죠. 하나만. Но давайте с вами посмотрим одно содержание. Так как мы с вами посмотрели о том, что Моисей писал об Иисусе, мы с вами должны убедиться в этом. Так ли это? 자, 모세가 쓴 거 5번째 성경, 신명기 우리 18장을 봅니다. И давайте посмотрим 5-ю книгу, которую записал Моисей, Второзаконие, 18 глава. 자, 신명기 18장 우리 15절부터 자, 뭐예요? 17절 먼저 읽어봅니다. Давайте прочитаем Второзаконие, 18 глава, с 15 по 17 стихи. Второзаконие, 18 глава, с 15 по 18 стихи. Страница 200. 18 стихи. Страница 210, Ветхий Завет.
Второзаконие, 18 глава, с 15 по 17 стихи. «Пророка из среды тебя, из братьев твоих, как меня, воздвигнет тебе Господь Бог твой, и его слушайте. Так как ты просил у Господа Бога твоего при Хариве в день собрания, говоря, да не услышу впредь гласа Господа Бога моего из огня сего великого, да не увижу более, дабы не умереть. И сказал мне Господь, хорошо то, что они говорили. Аминь». 아멘. 자, 이 내용은 뭐냐면 하나님께서 모세를 통해서 지금 하나님이 말씀을 전달해 주는 내용이었어요. Здесь мы видим о том, что говорил Моисей. Говорил он это то, что сказал ему сам Бог. 무슨 내용이냐 보니까 선지자 한 명을 보내줄 건데 너희는 그 선지자의 말을 잘 들어야 된다는 겁니다. И Бог говорит через Моисея, что пошлет пророка, и народ должен внимательно слушать голос этого пророка. 이유가 여기 나오네요. 보세요. 16절에 이 사람들이 하나님의 음성을 듣고 막 하나님 보는 게 너무 두려워서 죽을 것 같아서 안 보게 해주세요 했던 거예요. 그래서 못 본 겁니다. 이들이 보지도 못하고. 응? И мы видим причину, почему так делает Бог, потому что в 16 стихе народ, он начал мучиться от того, что услышал Божий голос, и они думали, что они умрут от этого голоса. Поэтому и Бог говорит, что отправит им пророка. 브라빈나? 그러니까 하나님이 이렇게 우리한테 나타나지 않는 이유, 음성을 들려주지 않는 이유는 하나님 때문이 아니라 그 당시 사람들이 그렇게 원했기 때문인 거예요. То есть почему Бога мы не видим, почему мы Бога не слышим, не из-за Бога, а из-за людей. То есть люди сами попросили Бога, чтобы Он впредь не говорил с ними. 이제 우리 이거 봤으니까 이제는 하나님한테 원망하면 안 돼요. 왜 하나님 안 나타나시냐고 하면 안 돼. 그거는 진짜 성경을 모르는 사람들이에요, 그건. Поэтому отныне, когда вот сейчас мы уже посмотрели с вами это содержание, мы не должны с вами роптать на Бога и спрашивать, почему Он теперь не предстает пред нами. Ну, потому что об этом слове написано. Если человек даже после этого так будет говорить, значит, такой человек, он не верит даже в само слово Библии. 자, 우리 18절에서 20절도 읽어봅니다. И прочитаем с 18 по 20 стихи. С 18 по 20 стихи. «Я воздвигну им пророка из среды братьев их, такого, как ты, и вложу слова мои в уста его, и он будет говорить им все, что я повелю ему. А кто не послушает слов моих, который пророк тот будет говорить моим именем, с того я взыщу. Но пророка, который дерзнет говорить моим именем, то, чего я не повелил ему говорить, и который будет говорить именем богов иных, такого пророка предайте смерти. Аминь». 아멘. 자, 이게 아주 중요합니다. 보세요. 하나님이 선지자 하나를 보내는데 그 선지자의 입을 통해서 하나님 말씀을 전하게 한다는 겁니다. 이게 중요한 겁니다. Очень важное содержание. Посмотрите, Бог говорит, что Он отправит пророка и вложит свои слова, Божьи слова, в его уста. 그러면 그 사람들은 그 선지자의 말을 듣고 그 선지자를 말이라고 생각하면 안 되고 저게 하나님이 주신 말씀이구나라는 것을 믿어야 된다는 거죠. И этот пророк будет говорить все то, что повелит ему сам Бог. Поэтому нужно верить в эти слова, не так ли? 근데 안 믿으면 벌을 받는다는 거, 심판받는다는 거죠. Но те люди, которые не поверят в слова этого пророка, то тогда они подвергнутся погибели. 자, 반대로 이 선지자가 나는 하나님이 보내셨다 해놓고는 하나님 말씀을 안 전하고 막 자기 얘기, 자기 생각되는 거 막 거짓말을 얘기하면 그 사람 죽는다는 겁니다. И наоборот, если человек будет говорить, что он послан Богом, а он не послан Богом, будет говорить свое слово, то такой пророк будет предан смерти. 그러니까 그 선지자는 여러분 하나님이 보낸 진짜 선지자가 아니라 가짜 선지자죠, 가짜. И такой пророк, он не будет являться Божьим пророком, это и есть лжепророк. 그런 고민이 되죠. 아니 어떻게 해야 그러면 진짜 하나님이 보낸 선지자인지 가짜 선지자인지 어떻게 이걸 구분하지? 고민됩니다. 그죠? Ну и тогда можно задуматься, как же различить пророка Божьего от лжепророка? Наверное, появляются вопросы, не так ли?
여러분 어떻게 구분할 거예요? Как вот вы, 어? дорогие верующие, будете различать пророков? 뭐 이렇게 얼굴이 잘생겼으면 아, 하나님이 보낸 선지자구나 이렇게 믿을 수 있나요? И если он будет с красивым видом, вы тогда поверите, что этот пророк был послан Богом. 아니면 목소리를 부드럽게 할렐루야 반갑습니다 스트라스비체 하면서 이렇게 부드럽게 하면은 하나님 보낸 사람일까요? Или если этот человек будет говорить очень таким мягким голосом, то тогда его послал Бог? 뭐 좋은 학교를 나오거나 아니면 뭐 유명한 사람을 내가 잘 알고 있다 뭐 이렇게 친하거나 이러면은 아, 저 사람 믿을 만하다 뭐 그런 건가요? Или если этот человек закончил очень хорошее учебное заведение, и в его окружении есть очень много знаменитых людей, то тогда это является Божьим пророком. 아니면 요즘은 뭐 인터넷이 발달돼 있으니까 인터넷에 당신 이름 좀 알려줘 봐라고 이름하고 막 이렇게 검색을 해가지고 아, 이 당신에 대한 정보가 있나 없나 이걸 통해서 알 수 있을까요? Или же попросить информацию, да, спросить имя и фамилию и попробовать найти в интернете его. И если не найдете информацию, то тогда скажете, а тебе нет в интернете никакой информации, значит, и нет Бога. 저도 옛날에 경험이 있었는데 옛날에 이제 저의 예배를 처음 드린 분이 제 이름을 물어보더니 인터넷에 제 이름을 쳐서 검색을 했다는 거예요. И в прошлом тоже был такой верующий, который спросил мое имя, и он начал искать мое имя в интернете. 검색하면 제가 나올까요, 안 나올까요, 여러분? Ну и как вы думаете, появился я в поиске или нет? 저 그렇게 유명한 사람이 아니니까 없어요, 저는. Я не настолько знаменитый человек, чтобы о мне кто-то писал, поэтому, конечно, он меня не нашел в интернете. 근데 그 사람이 검색을 했더니 내가 나오더래. 저에 대해서 나왔다는 거에서 너무 좋은 사람이라는 거예요. 그래서 저를 막 믿는 거예요. 왜? 하고 저 깜짝 놀랐어요. Но этот человек, он внезапно мне говорит, что да нет же, вот о вас написано в интернете, и очень хорошая статья написана о вас, и сказал, что я буду верить вам. 뭐냐, 나도 좀 보여달라 하고 저 봤거든요. И я, конечно, тогда спросила у него, покажите мне тоже, мне интересно посмотреть. И он мне 근데 показал. 제가 아니었어, 봤더니. Но я, значит, посмотрела эту статью, оказывается, что это не обо мне было. 근데 신기하게도 이름도 똑같고 얼굴도 저랑 좀 비슷한 거예요. 그 사진이. 그래갖고 그 사람이 믿은 거야. Но самое удивительное, что тот человек, о котором было написано в статье, он очень на меня был похож, и имя было такое же. 여러분, 하나님이 보낸 사람은 그렇게 확인할 수 있는 것이 아닙니다. Человек, которого посылает Бог, пророка, которого посылает Бог, мы не можем таким легким способом определить и найти о нем информацию в интернете. 여러분 21절, 22절 읽어보세요. Давайте прочитаем с вами с 21 по 22 стихи. С 21 по 22 стихи. «И если скажешь в сердце твоем, как мы узнаем слово, которое не Господь говорил? Если пророк скажет именем Господа, но слово то не сбудется и не исполнится, то не Господь говорил сие слово, но говорил сие пророк по дерзости своей, не бойся его. Аминь». 아멘. 떴잖아요. 여기 나왔잖아요. 너희들이 마음에 이게 어떻게 알 수 있나? 하나님이 이게 보내신 사람인지 이게 하나님 말씀인지 아닌지 어떻게 알 수 있지? 라고 의심을 할 거라는 거죠. То есть здесь сказано, что люди могут подумать, откуда нам знать, от Господа ли этот пророк или же нет. 자, 그 답은 뭐냐? 그 선지자가 말한 것이 말만 있는 게 아니라 그 말에 대한 어떤 증거가 있어야 되고 그리고 이루어지는 실제 사건이 있어야 된다는 겁니다. Но мы должны видеть то, что есть определенное дело, которое должен осуществить этот пророк, и он должен осуществить его по Божьему Слову. 여러분, 그 선지자가 말한 그 말의 증거는 어디에 있어야 될까요? 뭘로 확인해 봐야 돼요? 말의 증거. И как можно проверить слово свидетельства этого человека? 물어봐야 되겠다, 이거는 하나. Мне нужно, наверное, кого-то спросить. 그 선지자가 말을 했는데 그 말이 진짜 하나님 말씀인지 아닌지 뭘 가지고 확인할 것인가? 누가 얘기해 보세요.
Кто-нибудь ответит на этот вопрос? Как мы можем проверить, что пророк говорит не от себя, а по Божьему Слову? 누가 대답해 보실래요? Кто попробует ответить? 우리 역시 1등으로 손 드는 우리 이거를 Да, как и всегда, у нас первым поднимает руку наш брат Игорь. Если пророк говорит истину, то он от Бога, а если говорит не истину, не от Бога, потому что у сатаны нет истины. 이제 만약에 그 선지자가 하나님의 말씀을 하신다 하면은 그 선지자가 하나님이 보내시는 선지자고요. 만약에 비진리를 하시면 그 이제 하나님이 아니라 사단이 보낸 선지자다. 왜냐면 사단이 이 진리를 가질 수 없는 거예요. 맞아요. 프라빈나. 그럼 뭘로 확인하냐는 거죠. 뭘로. 그걸 어떻게 비교를 해봐야 되잖아. Но надо же проверить это каким-то образом, да, говорит человек истину или не истину. 예, 우리 마이씨, 우리 마이씨가 마이씨께서 오늘 들어오셨네. здравствуйте, 마이씨. 우리 마이씨가 쓰셨으니까 마이씨 통해서 우리 한번 알아봅시다. 여쭤봅시다. Раз Моисей об этом написал, значит, наш брат Моисей ответит. Да, здравствуйте. Если пророк пророчествует, и это пророчество исполнится, значит от Господа. 만약에 그 예언이 이루어지면은 이제 하나님이 보내신 선지자예요. 그렇죠. 이루어지면 하나님 보낸 선지자인데 그 예언이 이루어진 거 진짜 하나님의 예언인지 아닌지 뭘로 확인할 수 있느냐. 이제 이거거든요. 제가 원하는 질문은 그거거든요. Ну да, правильно. А как можно проверить, что это действительно Божье пророчество, оно исполнилось? И чем можно это проверить? Какой критерий есть доказательство этому? 오늘 마이씨께서 계셔갖고 오늘 제가 막 땀이 납니다. 갑자기 긴장이 돼서. Настолько переживаю, что, оказывается, есть человек по имени Моисей. 자, 바로 이 성경이죠. 성경이 하나의 증거가 되는 서류, 증거 자료죠, 이거. То есть, что является тем критерием, тем доказательством, через которое можно проверить это все, это и есть Библия. 지금 여러분 이 신명기 지금 읽은 이 내용도 우리가 성경을 봐서 지금 이런 내용이 있었구나. 하나님이 모세에게 이런 말씀 하셨구나 하는 걸 우리가 성경을 보고 확인할 수 있는 거지. 제 말을 듣고 확인하는 게 아니잖아요. 저의 말이. То есть, как мы с вами тоже можем убедиться в том, что действительно ранее Моисей говорил такие слова не через мои слова, не то, что я вам сейчас говорю, а через слово Библии, не так ли? правильно. 그리고 뭔가 내가 이루었다. 하나님이 시키셔서 내가 이 일을 했다라고 했을 때 그 성경 어디에 예언된 거냐, 성경 어디 있느냐 그거 찾아서 알려줘 봐라 물어봐야 돼. 확인을 해봐야죠 이거. И если человек говорит, что он исполнил Божье пророчество, и тогда мы должны обратиться к этому человеку и задать вопрос, а где об этом написано в Библии, о каком деле ты говоришь? 그러면 결국 결정적인 증거, 가장 중요한 증거들은 다 어디에 있느냐? 이 비블리아에 있다라는 걸 여러분 오늘 꼭 기억하고 가셔야 됩니다. Но вы, дорогие верующие, сегодня должны четко понять и осознать, что все доказательства, они находятся только в Библии. 여러분 앞으로 아무리 뭐 돈이 많거나 뭐 잘생겼거나 뭐 여러분 능력 있는 사람이 와서 얘기한다고 해서 여러분 믿는 게 아닙니다. 믿지 마세요. Поэтому и впредь, когда пред вами будет представать человек, который имеет какую-то власть, и он красивый на вид, и у него есть деньги, не означает, что мы должны верить в слова этого человека. 그거 알았고 됐고 그럼 성경책 이거 알려주세요. 제가 몇 가지 질문할 테니까 이거 답 좀 해주세요라고 물어봐야 돼. То есть вы не должны смотреть на все это, на внешние факторы. Вы должны задать вопрос, ну а где об этом написано в Библии? Я сейчас вам задам вопросы, а вы мне найдите ответы, покажите по Библии. 당신이 지금 하는 말이 성경에서 한번 확인을 해달라고 증명을 해달라 물어봐야지. Нужно спросить, то, что вы мне сейчас говорите, а где об этом написано в Библии? Покажите. 당신이 지금 하는 일이 성경 어디에 예언이 이루어지는 일인지 한번 증거해달라 말해야 됩니다.
И если он говорит, что он пророк, и он о чем-то пророчествует, и это пророчество исполнилось, нужно спросить, а где в Библии написано об этом пророчестве и как оно исполнилось? 만약에 성경으로 이걸 증명하지 못하면 그 가짜입니다. 가짜 선지자. Но и если он не сможет засвидетельствовать об этом, не может показать в слове, где об этом написано, значит, это лжепророк. 여러분 가짜가 나타나면 어떻게 해야 되냐? 빨리 고소해야 돼. 신고해야 돼. 이 가짜입니다 하고 이렇게 이제. И как только вы узнаете, что это лжепророк, нужно срочно об этом всем оповестить, рассказать, что это лжепророк. 모세가 지금 성경을 가지고 야 내가 이렇게 썼는데 너희들이 지금 예수를 안 믿냐? 너희들이 가짜구나. 너희들이 잘못됐구나 라고 모세가 고소하는 거예요 지금. И почему Иисус говорит иудеям, что обвинитель на них Моисей? Потому что Моисей сам написал об Иисусе, засвидетельствовал о нем, а люди не верят в эти слова. Поэтому Иисус и говорит, что обвинитель для вас Моисей. 아멘. Аминь. 예. 자, 오늘 제목이 뭐였냐면 예수님에 대한 증거들이죠. Сегодня какая тема была нашей проповеди? Свидетельство об Иисусе. 자, 이 예수님에 대한 증거들은 누가 증거를 주셨냐? 사람이 아니라 바로 보호카, 하나님이 주셨다는 것. 여러분 기억하세요. И вы, дорогие верующие, сегодня должны очень хорошо запомнить, что свидетельство об Иисусе дал не человек, а свидетельство дал именно Бог. 물론 뭐 세례 요한도 예수님을 증거했고 뭐 제자들도 예수님을 증거했지만 진짜 결정적인 증거는 바로 하나님이 직접 증거해 주셨다는 거. 이게 중요한 겁니다. Да, был Иоанн Креститель, были ученики, которые свидетельствовали об Иисусе, но кто имел действительно самое настоящее свидетельство и показывал всем, это свидетельство имел только Бог. 자, 그럼 하나님이 뭘 가지고 증거하셨느냐? 크게 두 가지예요. 두 가지인데 하나는 비블리아, 하나는 И как же Бог свидетельствовал об Иисусе? Первое – это через Библию. 이 비블리아 안에 하나님 것은 하나님께서 예수님에 대해서 미리 다 이렇게 증거를 써놨어요. 증거. То есть заранее Бог в Библии записал свидетельство об Иисусе. 자, 두 번째 증거는 뭐냐면 그 성경대로 이루어지는 일, 그 이루어지는 역사, 이것이 바로 증거였습니다. И также те дела, которые бы совершал посланный Богом, если они осуществлялись, то означало, что этот человек действительно был послан от Бога. 아멘. Аминь. 예를 들면 예수님이 12명의 제자를 뽑았잖아요. 12명. 왜 하필 12명이었을까? 더 많이 모으지. И, например, кто-то может спросить, а почему Иисус избрал только 12 учеников? Было же очень много тогда людей в то время, можно было и побольше людей собрать около себя. 그리고 왜 그 십자가의 그 고통스러운 고난을 왜 당하셨을까? И также, почему Иисус был распят на кресте мучительной смертью, он умер, почему? 그리고 왜 하필 3일 후에 살아나셨을까? И почему именно спустя 3 дня он воскрес? 하루도 아니고 이틀도 아니고, 그죠? Не через 1 и не через 2 дня. 그리고 왜 부활하시고 계시지 않고 또 올라가셨을까? 또 하늘로 가셨을까? И почему, воскреснув, он не остался на земле, а вознесся на небо? 자, 이런 모든 일들도 다 어디 있느냐? 성경대로 이루는 일이었던 거예요. 이게 바로 예수님을 증거해주는 자료였던 것입니다. То есть все эти события Иисус, он должен был исполнить по слову, и это осталось бы свидетельством того, что он действительно был послан от Бога. 아멘. Аминь. 그래서 여러분은 앞으로 이제 성경에 좀 더 관심을 가지고 이 성경을 통해서 하나님을 여러분 깨달으시고 성경을 통해서 예수님을 깨달으시는 우리가 되었으면 좋겠습니다. Я желаю вам, дорогие верующие, отныне уразумевать Божье Слово, уразумевать и Бога, и Иисуса через Слово. 인터넷 이런 거 보는 거 아니고 인터넷 이런 거 검색하는 게 아니에요. Поэтому не нужно искать какую-то информацию в интернете. 인터넷에는 여러분이 맛있는 음식 먹고 싶을 때 맛집 찾는 거 그런 거 검색하신 건 괜찮아요. Если вы хотите сходить в какой-то хороший ресторан, хорошее место, тогда можете что-то поискать в интернете. 거기 보면 이 집 맛있다 막 사람들이 평가 올라오면 거기는 가셔도 돼. 그 믿을만 해요.
И если вы увидите в отзывах очень хорошие комментарии, тогда можно идти в это место. 그런데 막 인터넷에서 2000년 전에 만약에 예수님 이렇게 쳤다고 생각해 보세요. 예수님 하고 검색을 했어. Ну и представьте, если 2000 лет назад иудеи, у них был интернет, и они бы набрали в поиске имя Иисус. 물론 그때 인터넷이 없었지만 만약에 있었다고 생각해 보세요. Ну, конечно, тогда не было интернета, но представьте, что если бы он был. 지금 어떤 정보가 나왔을까? 예수님에 대해서 검색을 하면 И какая бы информация тогда всплыла бы об Иисусе? 아마 예수님이 2단 1등, 2단 이렇게 쫙 나왔을 거예요. 그죠? Наверное, в поиске на первых строчках можно было увидеть статьи, где сказано, что Иисус — это ересь. 자기를 하나님의 아들이라고 말하는 진짜 웃기는 사람이다. 막 Человек, который заявляет, что он является Божьим сыном. Какой же этот человек смешной. 안식일을 지키지 않는 율법을 지키지 않는 아주 나쁜 사람이다. 이렇게 막 써 있겠죠. Или написали бы, что это очень плохой человек, который не соблюдает закон Моисея и не чтит субботу. 그런 것을 우리가 지금도 우리가 인터넷 이런 것을 통해서 보는 것이 아니라 우리가 신앙을 할 때 성경을 더 믿고 의지하는 우리가 돼야 될 것입니다. Поэтому и сегодня мы с вами не должны искать какую-то информацию в интернете и надеяться на то, что мы найдем какую-то достоверную информацию. Мы с вами должны опираться на четкий, точный источник, и это и есть Библия. 아멘. 네. Аминь. 네. 여러분, 이 성경을 보시면 이제 나중에 자세히 배우시면 알겠지만 앞으로 우리 세상, 앞으로 우리가 살고 있는 이 미래, 우리가 살아갈 이 세상의 미래는 정말 하나님의 약속대로 이제 이루어지게 되거든요. И в будущем мы тоже с вами будем смотреть в Слово и тоже будем с вами уразумевать о том, что Бог, Он приготовил для нас очень прекрасное будущее, которое осуществится по Божьему обетованию. 여러분, 지금은 막 아직도 전쟁이 있고 경제적으로 너무나 힘든 그런 게 현실입니다, 지금은. И на данный момент мы понимаем, что сейчас, когда многие люди страдают, умирают, и многие войны до сих пор еще не прекращаются, мы живем в очень таком не очень хорошем миру, правильно? 근데 성경을 보면 지금 이런 일들도, 지금 세상의 일들도 이해가 돼요. 아, 이게 성경대로 되는구나라는 걸 알게 됩니다. Но даже о тех событиях, которые сейчас вот происходят, нас окружают, об этом тоже было записано в Библии. Поэтому, читая Библию, уразумевая ее, мы понимаем, что все, что сейчас происходит, все это исполняется по Слову. 그러면 그 이후에는 어떻게 되느냐? 역시 성경대로 되는데 이게 하나님이 이제 함께 오시게 되고 이제 좋은 세상이 분명히 이제 오게 됩니다. И что в будущем должно исполниться, Бог, конечно, придет на эту землю, и Он будет пребывать вместе со своими творениями, и тогда этот мир будет Божьим миром. 아멘. Аминь. 할렐루야. 엄청 아주 좋은 세상이 오게 돼요. 막 이거 빨리 여러분 알려드리고 싶고 막 빨리 왔으면 좋겠어, 그죠? Наступит прекрасный, действительно прекрасный мир, и хочется об этом всем рассказать, чтобы люди имели надежду на этот мир. 예, 근데 오늘은 하면 안 돼. 이게 아무리 좋은 거도요. 너무 시간이 길어지면 여러분들이 짜증나기 때문에 오늘은 여기까지 하겠습니다. Но сегодня, конечно, я не могу вам рассказать все об этом грядущем прекрасном мире, иначе кто-то будет потом роптать, почему так долго служение идет, не заканчивается проповедь. 아, 네. 우리 이제 오늘 예배 마치고 다음 주에는 또 이제 계시록 요한복음 6장 또 이어서 하도록 하겠습니다. Ну и на следующей неделе мы с вами рассмотрим 6 же главу Евангелия от Иоанна. 네, 우리 기도하겠습니다. Давайте помолимся. 하나님, 오늘도 우리 예배 가운데 함께 하셔서 감사드립니다. Господь, мы благодарим Тебя за то, что Ты сегодня пребывал вместе с нами. 오늘도 예배를 통해서 또 하나님 말씀을 듣게 하시니 감사드립니다. Мы благодарим Тебя за то, что Ты сегодня позволил нам услышать Твое Божье Слово. 하나님께서 예수님을 직접 증거하셨음을 우리가 알았습니다. Господь Бог, сегодня мы четко уразумели, что именно Ты свидетельствовал об Иисусе. 바로 증거는 성경에 있었고 또 성경대로 이루어지는 역사가
역사 속에 있었다는 것을 저희들 깨달았습니다. Мы разумели, что свидетельство этому было записано в Библии, и через это свидетельство мы уразумели Твою истину. 하나님께서 지금 이 시대에도 살아계시고 역사하시는 줄 믿습니다. Мы верим, что Ты жив, и Ты действуешь, Господь, в это время. 그리고 분명히 하나님이 함께 하시는 곳이 있다는 것을 저희들 믿습니다. И мы верим, что есть то место, где Ты сегодня пребываешь и исполняешь свою историю. 하나님 그 모든 증거를 우리가 성경에서 찾게 하여 주시옵소서. Мы просим, Господь, позволь нам найти все доказательства и свидетельства через Библию. 그리고 성경대로 이루어지는 역사를 찾게 하여 주시옵소서. И также позволь нам найти ту историю, которую Ты сегодня исполняешь. 그래서 우리도 그 하나님 역사하시는 곳에 속할 수 있도록, 함께 할 수 있도록 복을 내려 주시옵소서. И, пожалуйста, Господь, благослови всех нас для того, чтобы мы смогли найти то место, где сегодня Ты творишь свою историю. 우리 사랑하는 성도들 일주일 동안도 천사를 통해서 지켜 주시옵소서. И мы просим, защити всех наших возлюбленных верующих на протяжении всей следующей недели Твоими сильными ангелами. 감사드리며 예수님의 이름으로 기도드립니다. И с благодарностью мы молились во имя Иисуса Христа. Аминь. 아멘. 아멘. Давайте поставим Бог славу. 네. 여러분, 날씨가 한국은 이제 조금 따뜻해져서 이제 꽃도 피고 막 그러거든요. Дорогие верующие, в Корее сейчас очень теплая погода и расцветают цветы. 이제 여러분 나라도 이제 따뜻해지고 꽃이 피는 그런 봄이 올 것입니다. И я верю, что и в ваших странах также скоро наступит весна и будут расцветать повсюду цветы. 이 하나님이 창조한 이 자연은 한 번도 그 약속을 어기지 않고 항상 약속을 지키죠. 네. Мы верим в то, что та природа, которая нас окружает, и все, что не происходит в миру, все это происходит по Божьему обетованию, не так ли? 겨울 다음에 바로 여름이 오고 막 가을이 오는 적은 없죠. И постоянно времена года, они идут один за другим. После зимы обычно идет весна, и не было ни разу, чтобы после зимы шло лето, не так ли? 이 자연을 창조하신 분이 하나님이시기 때문에 하나님께서도 이제 약속하신 것을 다 이루어 가실 것입니다. Поэтому именно Бог создал все творения и даже природу, которая нас окружает. Поэтому все, что не происходит, все это происходит по воле Божьей. 그래서 여러분 지금은 전 세계적으로 되게 힘들지만 여러분 조금만 더 인내하시면 정말 좋은 세상을 이제 보게 될 것입니다. И несмотря на то, что все мы находимся в таких тяжелых условиях и мучаемся из-за болезни, пожалуйста, проявите терпение, и я верю, что скоро наступит прекрасный мир, он уже грядет. 여러분 그때까지 조금만 더 인내하시고 우리 소망을 가지시기 바랍니다. Пока это время не наступило, пожалуйста, проявите терпение и, конечно, имейте внутри себя надежду на этот прекрасный мир. 아멘. 우리 주기도문 하겠습니다. Давайте помолимся молитвой «Отче наш». 하늘에 계신 우리 Отче 아버지여, наш, сущий на 이름이 небесах, 거룩히 да святится имя 받으시오며 Твое, 나라의 да 마옵시며 придет 뜻이 하늘에서 Царствие 이루어지듯이 Твое, да 땅에서도 будет воля 이루어지고 Твоя и на 오늘날 земле, 우리에게 как на 일어날 небе. 양식을 줍시고 Хлеб наш 우리가 насущный 우리에게 дай 죄진 нам на 자를 сей 사하는 день, 것 같이 и прости 우리 нам 죄를 долги 사하여 наши, как и мы 우리를 прощаем 시험에 들게 하지 должникам нашим. 마옵시고 И не веди нас в 다만 искушение, но избавь нас от 나라와 лукавого, 권세와 ибо 아버지께 Твое 영원히 есть царство и 있사옵나이다. сила и слава во веки. 아멘. Аминь. 네, давайте поставим Бог славу. До свидания. С Богом. Еще увидимся. Я люблю вас.